марафон. 9 мая. 70 лет победы. Ждем парада. И к памятнику. Да. По львам шаблоны. Красный и желтый. Синий-желтый. На одной машине. Флаги, в смысле. Так, сегодня обещали дождь. Надеемся, пронесет. Песик в шоке. Эти майские дни вся Украина отмечает 70-летие Великой Победы. Сегодня мы собрались у памятника воинам-освободителям и воинам-землякам, чтобы выразить нашу скорбь, любовь и благодарность солдатам, защищавшим нашу Родину. Мы гордимся нашими земляками, кто пронес через войну любовь к своей родной земле. Пройдут годы. Да, спасибо. С автоматчиком.